Здравствуйте! Сейчас мы находимся на болоте зимой. Не лучшее время и место, чтобы разводить костер. Но сейчас, собственно, и хорошо показать, как делается костер на снегу. Для этого нужно две вещи. Хорошие дрова на растопку, которые быстро примутся. И сделать качественный настил, чтобы угольки, которые начинают образовываться при поджигании костра, не падали на снег и тут же не тухли. И это одна из главных причин, почему обычно тухнет костер. Соответственно, сначала вниз кладем дрова любого качества. Можно даже те, которые в итоге гореть не будут. И делаем из них настил. В качестве растопки можно использовать разные варианты. Самый, конечно, известный и самый, наверное, эффективный — это береста. Но я сейчас буду использовать сухой двукисточник. Это что-то типа рогоза либо камыша. В огромных количествах растет на болоте, и вот эти вот верхние части, они очень хорошо принимаются. С растопкой лучше не стесняться. Чем ее больше, тем проще поджигать костер. Ну и, соответственно, попробуем все это сделать с помощью огнива. Важно, чтобы растопка большего калибра сразу была под руками. Как только принимается пламя, имеет смысл класть мелкие дрова. Поскольку я сейчас не постеснялся с растопкой, то костер должен быстро загореться. Важный момент — сразу не задушить костер крупными дровами, особенно если они невысокого качества. В качестве основных дров я использую сейчас черную ольху, которая тоже в изобилии растет на болоте.
Качественные дрова, прямые руки и нормальная растопка через пару минут дает вам настоящее пламя. Не мерзните зимой, ходите в походы, получайте удовольствие от общения с природой и друг другом. Подписывайтесь на мой канал, задавайте вопросы. До новых встреч!